السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जमात अहमदिया के लिए इंतहाई खुशी और बरकत का दिन है जिसमें जुमे की बरकत शामिल होगी. Бисмиллахир рахманир рахим. Сегодняшний день, 23 марта, для Ахмадийской мусульманской общины является благословенным днем и днем большой радости, и в добавление к этому, этот день благословенной пятницы. Этот день является для нас благословенным потому, что 123 года назад, 23 марта 1889 года, исполнилось великое предсказание Священного Корана о возрождении ислама, и также исполнилось во всех деталях предсказание святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и пришел обетованный Мессия и обещанный Махди, мир ему. И с момента начала принятия им баятов, обетов верности, была создана община мусульман Ахарин, мусульман последних времен, которые соединились с первыми мусульманами. И вслед за ними мы тоже вошли в число тех счастливых людей, которые обрели эту милость, то есть соединились к первым мусульманам. Поэтому каждый мусульманин Ахмади, который претендует на то, что он дал обет верности обетованному Мессии мир ему, всегда должен помнить о том, что этот обет возложил на него большую ответственность. Важное дело возрождения ислама, которое началось посредством обетованного Мессии мир ему, требует от нас, чтобы те, кто уверовал в него, произвели в себе духовное преобразование для того, чтобы мы тоже обрели часть тех благословений, которые связаны с обетованным Мессией мир ему. Так что каждый год, когда наступает день 23 марта, мы не только должны радоваться тому, что мы отмечаем день обетованного Мессии и присоединились к его общине, и вспоминаем о начале истории общины и притязаниях обетованного Мессии мир ему. Этого недостаточно. Только организовать собрание по случаю этого дня тоже недостаточно. Мы должны посмотреть дальше, выполняем ли мы свои обязанности обета верности должным образом или нет. Этот день является для нас днем самоанализа и расчета,
и днем проверки, выполняем ли мы требования баята, обета верности. Таким образом, этот день является днем глубоких размышлений над условиями баята, днем обновления нашего баята и днем принятия твердого решения о безусловном выполнении всех его условий. С одной стороны, этот день является днем неисчислимых прославлений и восхвалений Всевышнего Аллаха за выполнение им своего обещания святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А с другой стороны, этот день является днем призываний сотни тысяч благословений и мира на любимого Богом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Так что мы должны всегда помнить о значении и важности всего того, что связано с размышлениями над условиями баята, и действовать в соответствии с ними. И для напоминания об этом, я сегодня еще раз прочитаю вам условия баята и слова обетованного Мессии, мир ему, разъясняющие эти условия. Первое условие баята, выполнять которое обязуется дающий обет верности, следующее. Вступающий в общину с чистым сердцем обещает, что он будет воздерживаться от ширка, приобщения сотоварищей к Богу, вплоть до дня своей смерти. Обетованный Мессия, мир ему, в связи с этим сказал: «Таухид означает не только лишь устно произнести «Ля илляха илляллах», «Нет Бога, кроме Аллаха», тогда как в сердце собраны тысячи идолов. Человек, который придает своим делам, лжи, обману, измышлению и замыслам Божье величие, или доверяет какому-то человеку в той же самой мере, в которой следует доверять только Богу, либо придает самому себе величие, с которым следует относиться только к Богу, согласно Божьему мнению, является идолопоклонником. Идолы — это не только статуи из золота, серебра, платины или камней, на которых уповают. Нет. Каждое слово, действие, которым придается статус величия, на которые имеет право только Бог, является в глазах Аллаха идолами. Следует помнить, настоящее единобожие, признание которого требует от нас Бог, и с признанием которого связано спасение, это считать сущность Всевышнего Аллаха свободной от любого посягательства на ее единство, будь то идол, человек, солнце, луна, свое собственное «я», свои замыслы, планы и измышления, и не считать никого равным ему по силе и мощи, не считать никого наделяющим, не считать никого муис, оказывающим честь, и музиль, унижающим, не считать никого помощником и покровителем. Хазур поясняет, то есть не считать никого оказывающим честь или унижающим, а быть убежденным в том, что только Всевышний Аллах оказывает честь и унижает. И второе. Любить Его надо особого рода любовью, поклоняться только Ему, унижаться и выказывать свою полную ничтожность только перед Ним, надеяться только на Него, страшиться только Его одного. Единобожие не может считаться совершенным без следующих трех отличительных признаков. Во-первых, верить в единобожие Его сущности, то есть считать все сущее в сравнении с Его сущностью словно несуществующим вовсе. Хазур поясняет, то есть считать все существующее в мире ничтожным в сравнении с Ним. И считать все умирающим и не имеющим никакого значения. Хазур поясняет, то есть каждая вещь
гибнет, и она не имеет никакого значения и завершает свое существование, и в сравнении со Всевышним Аллахом ничтожна. Второе. Исповедовать единобожие в отношении качеств Всевышнего Аллаха. То есть не наделять никого, кроме сущности Всевышнего Аллаха, качествами владыки и божества. Хазур поясняет, то есть нашим единственным владыкой является наш Бог, который воспитывает нас, и Он один обладает божественной силой и является источником всех сил. И убежденно верит в то, что кажется разного рода владыками или дарующими милость, является частью системы, созданной руками Всевышнего Аллаха. Хазур поясняет, то есть все те люди, которые приносят нам пользу в этом мире, делают это благодаря Всевышнему Аллаху, и они являются частью созданной им системы. А в-третьих, исповедовать единобожие в отношении любви, правдивости и чистоты. То есть в своей любви и служении Всевышнему Аллаху не предавать Ему соучастников и раствориться в любви только к Нему одному. А второе условие баята следующее. Он станет избегать лжи, внебрачных связей, прелюбодеяния, прегрешений глазами, разврата, распутства, злости, мошенничества, смута и бунта, и не позволит себе впасть в гнев, каким бы сильным он ни был. Обетованный Мессия мир ему сказал, истина состоит в том, что до тех пор, пока человек не избегает целей, которым призывает его душа, мешающим ему говорить правду, он не может считаться поистине правдивым человеком. Если человек говорит правду, когда не задеты его личные интересы, но готов прибегнуть к лжи, когда дело касается его чести, собственности, либо самой жизни, и лжет ради этого, он ничем не достойнее несмышленного ребенка или сумасшедшего. А разве дети и сумасшедшие не говорят столь избирательной правды? В мире нет ни одного человека, который лжет просто так, безо всякой цели. Оставление правды из-за страха понести какую-то потерю не может считаться проявлением истинной нравственности. Самым трудным и важным моментом является говорить правду тогда, когда подвергается опасности собственная жизнь, имущество или достоинство. В этой связи учение Всевышнего Аллаха является следующим. «Сторонитесь же мерзости идолов и сторонитесь слова лжи». Сура Аль-Хадж, аят 31. «И не должны отказываться свидетели, когда они призваны». Сура Аль-Бакара, аят 283. «И не скрывайте свидетельства, и тот, кто скрывает его, то воистину грешным станет сердце его». Сура Аль-Бакара, аят 284. «И когда вы говорите, то будьте справедливы, хотя бы и был он ваш близкий родственник». Сура Аль-Анам, аят 153. «Будьте стойки в справедливости, будучи свидетелями ради Аллаха, хотя бы и против самих себя или родителей и близких». Сура Ан-Ниса, аят 136. «И пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо». Сура Аль-Майда, аят 9. «И правдивые мужчины, и правдивые женщины». Сура Аль-Ахзаб, аят 36. «И призывали друг друга к истине, и призывали друг друга к терпению». Сура Аль-Аср, аят 4. «И те, которые не свидетельствуют лживо». Сура Аль-Фуркан, аят 73. А во второе условие баята входят и другие вещи, о которых обетованный Мессия мир ему говорит. «Не приближайтесь к прелюбодеянию», то есть избегайте таких мероприятий, которые могут привести к возникновению мыслей об этом. И не избирайте те пути, следуя по которым возникает опасность совершения этого греха. А тот, кто совершает прелюбодеяние, доводит порок до самой крайности. Хазур поясняет, существуют некоторые телевизионные каналы и веб-сайты, которые приводят человека к такого рода порокам.
Есть прелюбодеяние глаз, от которого надо уберегать себя. То есть надо оберегать себя от всего, что ведет к пороку. Путь прелюбодеяния крайне негативен и препятствует достижению желанной цели и очень опасен для вашего последнего пристанища. Хазур поясняет, вашей желанной целью должно быть обретение благоволения Всевышнего Аллаха. И это является последним пристанищем, препятствием на пути которому является прелюбодеяние. В связи со вторым условием баята в отношении порочных взглядов, обетованный Мессия, мир да пребывает с ним, говорит: «О, какой прекрасный путь избрал священный Коран, дающий учение, учитывающее требования и слабости человеческой природы. Скажи верующим мужчинам, чтобы опускали они глаза свои и оберегали свои органы». Сура Ан-Нур, аят 31. То есть скажи верующим, чтобы они опускали глаза свои и защищали свои органы. Это то, что послужит очищению их душ. Органы означает не только половые органы, но и другие органы, к которым относятся также и уши, и другие органы. В связи с этим существует запрет на слушание песен и подобные им вещи тех женщин, которые относятся к тем, кто может быть вашими женами. И помните, что тысячи и тысячи опытов подтвердили, что от всего, что запрещает Всевышний Аллах человеку, в конце концов приходится отказаться. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Ислам сделал обязательным как для женщин, так и для мужчин соблюдение определенных ограничений. Подобно тому, как женщинам повелено, чтобы они защищали себя покрывалом, так и мужчинам настоятельно приказано опускать свои глаза, соблюдать намаз, пост, закат, хадж, различать между дозволенным и запретным, отказываться от своих привычек и традиций, отдавая предпочтение повелениям Всевышнего Аллаха. И подобные им вещи являются теми ограничениями, из-за которых врата ислама очень узки. И это является причиной того, что не каждый человек может войти в них. Относительно оберегания себя от порока и безнравственности, обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Когда они приступили к границе порока и безнравственности, оскорбили повеление Всевышнего Аллаха, и у них появилось отвращение к религиозным обрядам, и они погрязли в мирской жизни и ее красоте, тогда Всевышний Аллах посредством Чингисхана и Хулагу уничтожил их. Написано, что в то время с неба послышался глас: «Айюхаль куфару уктулюль куджар». «О, неверующие, убейте порочных!» Таким образом, в глазах Всевышнего Аллаха развратный и непокорный человек является более презренным и достойным большего отвращения, чем неверный. А затем обетованный Мессия, мир да пребывает с ним, сказал относительно спасения себя от смуты: «Вы не должны конфликтовать с людьми, которые оставляют и отдаляются от вас по причине того, что вы избрали членство в воздвигнутом Всевышнем Аллахе движении. Наоборот, вы должны втайне от них молиться за них, чтобы Всевышний Аллах одарил и их той же самой проницательностью и знанием, которыми Он по своей милости одарил вас. Докажите посредством своего чистого примера и прекрасного поведения, что вы избрали верный путь. Посмотрите, я воздвигну для того, чтобы снова и снова наставлять вас на то, чтобы вы сторонились мест, где случаются смуты и беспорядки, и проявляли терпение, даже услышав ругательство. На зло отвечайте добром, и если кто-то настроен на смуту, то вам лучше уйти оттуда и отвечайте мягко. Когда я слышу, что какой-то человек, будучи членом этой общины, поссорился с кем-то, то мне никогда не нравится это. И Всевышний Аллах тоже не желает, чтобы та община,
который станет образцом для всего мира, выбрала тот путь, который не является путем праведности и богобоязненности. Более того, я говорю вам, что Всевышний Аллах поддерживает это настолько, что если какой-либо человек, будучи членом этой общины, не проявляет терпения и выдержки, то пусть он помнит, что он не входит в эту общину. В крайнем случае, когда может возникнуть причина, которая вызовет крайнюю степень вашего возбуждения и гнева, и это, когда меня грязно ругают, оставьте это на решение Бога. Вы не в состоянии решить этого, оставьте мое дело Богу. Вы должны проявлять терпение и выдержку, даже услышав эти ругательства. А к этому снова и снова призываются мусульмане Ахмади в Пакистане, потому что там враги Ахмадията приступили все пределы и достигли крайней точки ругательства в отношении обетованного Мессии, мир ему. И мусульманам Ахмади Пакистана снова и снова говорится о том, что решение этого может быть только одно – молиться как можно больше. Затем, относительно оберегания себя от страсти души, обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Следуйте тому, свидетелем чему является разум и здравый смысл, и что соответствует Божьим книгам. Не веруйте в Бога таким образом, чтобы из-за этого сложилось впечатление, что в Божьих книгах есть расхождение. Не прелюбодействуйте, не лгите, не смотрите порочным взглядом и оберегайте себя от путей порока, греха, несправедливости, обмана, смуты и мятежа. Не позволяйте одержать верх над вами страстям души и совершайте молитву 5 раз в день, ибо в человеческой природе происходит духовное преобразование 5 видов. Будьте благодарны своему благородному пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и призывайте на него благословение Аллаха, потому что он есть тот, кто после эпохи тьмы указал путь познания Бога. Третье условие баята – он будет регулярно соблюдать 5 ежедневных молитв в соответствии с указаниями Бога и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он попытается сделать все возможное для регулярного соблюдения тахаджуда, предписанных дополнительных молитв, и чтения дуруда, призывания благословений на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Что он ежедневно будет просить прощения за свои прегрешения, с любовью в сердце поминая милость Бога, восхваляя и славя Его. Обетованный Мессия, мир ему, говорит: «О вы, все те, кто причисляет себя к моей общине! На небе вы будете причислены к моей общине тогда, когда вы действительно будете следовать по путям праведности и богобоязненности. Так что совершайте свои 5 обязательных молитв с таким благоговейным страхом и погруженностью, словно видите перед собой Всевышнего Аллаха. Соблюдайте пост ради Аллаха со всей искренностью. Тот, для кого уплата заката является обязательной, должен выплачивать закат, и тот, для кого стало обязательным совершение хаджа, и к этому нет никаких препятствий, должен совершить его. Творите добро, украшая его, и оставьте зло, испытывая к нему отвращение. Будьте убеждены в том, что воистину никакое деяние, лишенное богобоязненности, не может дойти до Бога. Корнем каждого дела является богобоязненность, и то дело, в котором не утрачен этот корень, не пропадет понапрасну». А затем обетованный Мессия, мир ему, говорит: «А намаз является тем, посредством чего небо склоняется к человеку». Хазур поясняет, то есть Всевышний Аллах приближается к человеку, если человек поклоняется ему должным образом. Совершающий намаз должным образом считает себя словно умершим, и его размягшая душа припадает к Божьему порогу. Тот дом, в котором будет совершаться такого рода намаз, молитва, никогда не будет разрушен. В благословенном хадисе сказано, что если бы во времена Ноя существовал намаз, то его народ никогда бы не был уничтожен. Хадж, пост, закат являются для человека обусловленными, но намаз ничем не обусловлен для него.
все они совершаются один раз в год, в то время как намаз повелевается совершать 5 раз ежедневно. Поэтому до тех пор, пока намаз не будет совершаться должным образом и не станет совершенным, не будет тех благословений, которые обретаются посредством него. И от такого баята также не будет никакой пользы. Затем обетованный Мессия мир ему говорит относительно тахаджуда. «Вставайте ночью и молитесь, дабы Всевышний Аллах указал вам свой путь». Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, тоже получили постепенное воспитание. Кем они были до этого? Они были похожи на семена, посаженные в землю земледельцем. Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, занялся их поливом и молился за них. Семена были хорошими, а почва прекрасна, и благодаря этому поливу появились хорошие плоды. Они и днем, и ночью следовали тем же самым путем, которым следовал святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. «О люди, покайтесь от чистого сердца, вставайте на тахаджуд, молитесь, исправьте свои сердца, избавьтесь от своих недостатков и приведите свои слова и поступки в соответствие с угождением у Всевышнему Аллаху». Затем в отношении дуруда, призывания благословения Аллаха на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованный Мессия мир ему говорит: «Человек на самом деле является слугой, и его обязанность состоит в том, чтобы он делал то, что ему приказано господином. Так что, если вы хотите обрести благословение святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вам необходимо стать его слугой. В священном Коране Всевышний Аллах говорит: «Скажи, о слуги мои, которые излишествовали против душ своих». Сура Аз-Зумар, аяты 54. Здесь под слугами имеются именно слуги, а не все люди. Чтобы стать слугой благородного пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, необходимо читать Дуруд Шариф, призывать на него благословение Аллаха, не ослушиваться ни одного его приказа и выполнять все его повеления. А затем, относительно чтения истихфара, обетованный Мессия мир ему говорит: «Когда они будут просить помощи у Бога и о прощении грехов, при поддержке Святого Духа их слабость может быть устранена, и они могут быть спасены от совершения грехов, как спасаются Божьи пророки и посланники. Если же есть люди, которые уже согрешили, тогда истихфар приносит им пользу тем, что они могут спастись от последствий греха, потому что с приходом света не остается тьмы. И преступники, которые не совершают истихфар, не просят прощения за свои грехи, то есть не просят помощи у Бога, чтобы избавиться от грехов, продолжают получать наказание за свои преступления». Четвертое условие баята. Под влиянием любого гнева он не причинит никакого вреда ни единому созданию Аллаха вообще, и мусульман в частности, ни языком, ни руками, ни другими средствами. Обетованный Мессия мир ему говорит: первым нравственным качеством является прощение, то есть прощать грех кого-то. А в этом случае совершение блага в отношении совершившего грех означает, что он заслуживает причинения ему того же самого ущерба, который причинил он, и он должен быть наказан, посажен в тюрьму, отштрафован, либо наказан самим обиженным. Но простить обидчика, если прощение принесет ему пользу, будет означать совершение блага по отношению к нему. В этой связи учение священного Корана является следующим: «И уготован рай для сдерживающих гнев и прощающих людям». Сура Али-Имран, аят 135. «И воздаяние за зло – зло, подобное ему, но тот, кто простит и улучшит, то награда его на Аллахе». Сура Аш-Шура, аят 41. То есть праведными являются те люди, которые в нужное время сдерживают свой гнев, и когда нужно прощать грех, они прощают его. Наказание за грех должно соответствовать греху, и тот человек, который прощает грех тогда, когда его прощение улучшает, а не приносит зла, то если его прощение будет в то время, когда оно необходимо, то он получит за это воздаяние у Бога. Затем обетованный Мессия мир ему говорит: человеку не следует быть дерзким и наглым,
И он не должен совершать бесстыдство, плохо обращаться с людьми. Он должен относиться к ним с добром и благом. Он не должен испытывать злобу кому-то по причине своих личных корыстных целей. Строгость и мягкость следует проявлять в соответствующее время и соответствующим образом. А затем обетованный Мессия мир ему говорит относительно смиренности. «Покайтесь прежде, чем придет Божье наказание, и закроет дверь раскаяния». Если возникает такой страх перед мирским законом, тогда почему люди не боятся закона Всевышнего Аллаха? Когда беда уже пришла, приходится ее вкушать. Каждый человек должен стараться вставать на тахаджуд, и он должен включать в свои обязательные пятикратные молитвы кунут, смиренность и усердие. Остерегаться всего, что гневит Бога. Покаяние означает оставить все причины, ведущие к разврату и Божьему неудовольству, действительно изменить себя и пойти дальше и стать богобоязненным. В этом тоже содержится Божье милосердие. Примите добродетельные человеческие привычки. Не должно быть места гневу, его место должно занять скромность и смирение. Вместе с улучшением своей нравственности давайте по своим возможностям милостыню. И они кормят едой, несмотря на любовь к ней, бедняка, сироту и пленника. Сура Ад-Дахр, аят 9. То есть ради угождения Всевышнему Аллаху они кормят бедняка, сироту и пленника и говорят, что они делают это только ради угождения Всевышнему Аллаху. И они страшатся того дня, который является страшным днем. Короче говоря, молитесь, покайтесь и раздавайте милостыню. Да проявит вам свою милость и благородство Всевышний Аллах. Пятое условие баята. Он остается верным Богу при всех обстоятельствах жизни, в горе и счастье, нищете и достатке, блаженстве и испытаниях. И при всех условиях остается покорным закону Аллаха и будет в постоянной готовности встретить на его пути оскорбления и страдания. И никогда не свернет с него при встрече с несчастьем, а наоборот будет следовать вперед. Обетованный Мессия мир ему говорит, то есть среди людей есть обладатели высоких степеней, которые полностью растворяются в угождении Богу. Они словно продают самих себя, получая взамен Божье благоволение. Это и есть те люди, над которыми милосердие Божие. Всевышний Аллах говорит в этом аяте, что тот человек, который продает себя на его пути и пути его довольства, получает спасение от всех страданий и болей. И жертвуя собой ради Аллаха, он доказывает, что целиком принадлежит только Богу. И он считает свою сущность тем, что создано ради повиновения своему Создателю и служения человечеству. Затем он говорит относительно обретения любви Бога. Любимый Богом слуга отдает свою жизнь на пути Бога, и взамен он обретает Божье довольство. И это и есть те люди, на которых не сходит особое милосердие Бога. А затем, относительно преданности Всевышнему Богу, он говорит, так происходит с каждым верующим. И если он начинает принадлежать Всевышнему Аллаху со всей искренностью и преданностью, то он становится его покровителем. Но если здание веры обветшало, то, несомненно, существует опасность. Мы не знаем состояние сердца ни одного человека, но когда человек становится принадлежащим исключительно Богу, то Всевышний Аллах особо оберегает его. Хотя он является Богом для всех, но он особо проявляет себя тем, кто принадлежит только ему. А быть принадлежащим только Богу означает настолько разбить свою самость, чтобы от нее не осталось ни частицы. Поэтому я снова и снова говорю членам своей общины, чтобы они никогда не гордились своим баятом. Если сердце не очищено, то какую пользу принесет наложение руки на руки? Но тому, кто дает искреннее обещание, прощаются даже самые большие грехи, и он обретает новую жизнь. Шестое условие баята. Он будет воздерживаться от неисламских обычаев, исследования страстям, и полностью подчинить себя власти священного Корана, и сделает слово Бога и слово святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, руководящими принципами, в любой момент своей жизни. Прежде чем я приведу слова обетованного Мессии мир ему относительно этого, я хочу представить вашему вниманию один хадис. Хазрат Амр бин Ауф повествует, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Тот человек, который возродит какую-то часть моей сунны,
так что люди начнут следовать ей, получат такое же воздаяние, как и те, кто последует ей. При этом их воздаяние нисколько не уменьшится. А тот человек, который ввел какое-то нововведение, которому начнут следовать люди, получит часть грехов тех, кто последовал этому нововведению, и при этом ничего не уменьшится из грехов, последовавших нововведению. Обетованный Мессия мир ему говорит: смотрите, что сказал Всевышний Аллах в Священном Коране. Скажи, если любите вы Аллаха, то следуйте за мной, Аллах полюбит вас. Сура Али-Имран, аят 32. Для того, чтобы стать возлюбленным Аллахом, есть только один путь. Это путь повиновения посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И нет никакого другого пути, который приведет вас к Аллаху. У человека должна быть только одна цель – обретение одного единого Бога, у которого нет сотоварищей, и ему следует остерегаться ширка и нововведений, и не быть зависящим от традиций и страстей. Внемлите, я еще раз утверждаю, что без следования по истинному пути посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, человек не может преуспеть. У нас только один пророк, а мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и этому пророку ниспослан только один священный Коран, следуя которому мы можем обрести Бога. Изобретенные в современную эпоху факирские трюки, молитвы и заклинания гадди нашинов и суфиев, их дуруды и фазифы, они все являются всего лишь инструментами для того, чтобы увести человека с прямого пути. Так что остерегайтесь их. Эти люди захотели сломать печать пророков, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И они создали свой шариат. Помните, что кроме следования священному Корану и повелениям святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, намазу, посту и тем вещам, которые являются сунной, нет никакого другого ключа, открывающего дверь Божьих милостей и благословений. Заблудшим является тот, кто, оставляя этот путь, создает новый путь. Неуспешным умрет тот, кто не повинуется словам Аллаха и его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И ищет Аллаха каким-то иным путем. Седьмое условие баята. Он всецело откажется от гордыни, тщеславия и проведет всю свою жизнь в простоте, скромности, радости, снисходительности и кротости. Относительно высокомерия обетованный Мессия мир ему сказал: «Я говорю истину, в судный день после ширка не будет большего несчастья, чем высокомерие. Это такое несчастье, которое унизит человека в обоих мирах. А милосердие Всевышнего Аллаха оберегает каждого единобожника, но не высокомерного». А сатана тоже претендовал на статус единобожника, но поскольку в голове у него имело место высокомерие, и он смотрел на Адама, который был дорог Всевышнему Аллаху, взглядом презрения и критиковал его, он погубил себя, и ему на шею было надето ярмо проклятия. Таким образом, первым грехом, из-за которого человек навсегда погубил себя, было именно высокомерие. А затем обетованный Мессия мир ему говорит: «А если в вас имеется какой-то из видов высокомерия, показухи, себялюбия или лени, то вы недостойны быть принятыми Аллахом. Пусть не случится так, что, взяв только некоторые вещи, вы стали обманывать себя, что вы уже сделали все, что вы должны были сделать, потому что Бог желает произвести в вас полное духовное преобразование. И Он требует от вас своего рода смерти, дабы потом Он оживил вас». Затем обетованный Мессия мир ему говорит относительно бедняков: «Если вы хотите найти Всевышнего Аллаха, то ищите Его вблизи сердец бедняков. Именно поэтому посланники надели на себя одеяние бедности. А также люди из великих народов не должны насмехаться над людьми из малых народов, и никто не должен говорить, что его род велик. А Всевышний Аллах говорит, что когда вы придете ко мне, я не буду спрашивать вас о том, из какого вы народа. Вам будет задан вопрос о том, какими были ваши дела». А также посланник Аллаха сказал своей дочери: «О, Фатима, Всевышний Аллах не будет спрашивать тебя, из какого ты рода,
Если ты совершишь какое-то дурное дело, то Всевышний Аллах не простит тебя только потому, что ты дочь посланника. Поэтому ты должна всегда делать свои дела осмотрительно. А 8-е условие баята. Он будет считать веру, честь веры и любовь к исламу, полной покорности Богу, дороже, чем его жизнь, богатство, честь, дети и все другие дорогие ему люди. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Ислам требует от нас своего рода выкупа». А что это такое? Наша смерть на этом пути. Это та смерть, от которой зависит жизнь ислама, жизнь мусульман и проявление живого Бога. Это и есть то, что другими словами называется ислам. И именно такой ислам хочет теперь оживить Всевышний Аллах. И для успеха этого великого дела было необходимо, чтобы он устроил от себя систему, эффективную во всех аспектах. Так что этот мудрый и всевластный Бог так и сделал, отправив этого смиренного раба Божьего для исправления человечества. Таким образом, главной целью обетованного Мессии мир ему является исправление и улучшение мира. И мы, являющимся его последователями, должны размышлять над его словами. 9-е условие баята. Он будет проявлять симпатию к Божьим созданиям только ради самого Бога и постарается принести пользу человечеству своими лучшими способностями и возможностями, дарованных ему Богом. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Помните, что Всевышний Аллах очень любит добро, и Он желает, чтобы к Его созданиям относились с сочувствием. Если бы Ему нравилось зло, то Он настойчиво приказывал бы совершать его. Но достоинство Всевышнего Аллаха пречисто от этого. Пречист Аллах, и велико Его достоинство. Так что помните, связанные со мной, что вы должны относиться с сочувствием к любому человеку, какой бы религии он ни принадлежал, и будьте добры ко всем людям, не делая различия между ними, ибо таково учение священного Корана, и они кормят едой, несмотря на любовь к ней, бедняка, сироту и пленника». Сура Ад-Дахр, аят 9. А большинство пленников, первых мусульман, были неверующими. А теперь посмотрите, какого уровня достигает исламское сострадание. По-моему, совершенного нравственного учения не дано ни одной религии, кроме ислама. Если я полностью выздоровлю, я напишу книгу, посвященную исламскому учению о нравственности. Потому что я хочу, чтобы все, что я хочу сказать об этом, я сказал. И чтобы эта книга стала совершенным учением о нравственности для моей общины. И чтобы в ней были указаны пути снискания довольства Всевышнего Аллаха. Мне очень горько видеть и слышать день ото дня, что кто-то совершил это, а кто-то это. А меня это совсем не радует. Сейчас я нахожу свою общину похожей на ребенка, который делает 2 шага и на 4-м падает. Но я глубоко убежден в том, что Всевышний Аллах сделает эту общину совершенной, поэтому продолжайте прилагать усилия, составляйте планы, проявляйте усердие и молитесь, дабы Всевышний Аллах оказал вам свою милость. Потому что без Его милости ничего не происходит, а когда Он проявляет свою милость, то открываются все пути. А затем Он говорит: «Будьте милосердны к Его слугам и не наносите им боль ни языком, ни руками, ни каким-либо средством, не прекращайте прилагать усилия ради блага создания Аллаха и не относитесь никому с высокомерием, даже если он ваш подчиненный. И никого не ругайте, даже если он ругает вас. Станьте смиренными, мягкими, добродетельными, сострадательными к людям, чтобы вы были приняты Богом. Будучи большими, будьте милосердны к малым, а не презирайте их, и, будучи знающими, увещевайте незнающих, а не унижайте их, демонстрируя свои знания. А будучи богатыми, служите бедным, а не проявляйте высокомерие к ним из-за себялюбия. Бойтесь путей гибели». А 10-е условие баята. Он заключает узы братства с этим скромным слугой Бога, с обещанием послушания во всех добрых делах ради Аллаха, и он останется верным этому до конца своей жизни. Он покажет такую преданность в соблюдении уз, что такого примера не найдется ни в одном из родственных или служебных отношений. Обетованный Мессия мир ему сказал: этот пророк приказывает те вещи, которые не противоречат разуму. И он запрещает то, что запрещает разум. И он объявляет разрешенными чистые вещи и объявляет запретными то, что нечисто.
и Он снимает с народов бремя, которое давит на них, и Он освобождает шею от тех оков, которые не позволяют ей выпрямиться. Так что те люди, которые уверуют в Него, своим присоединением к Нему усилят Его, помогут Ему и будут следовать свету, ниспосланному вместе с Ним, они будут спасены от страданий в этом мире и в мире будущем. Это те повеления шариата, закона Божьего, которые известны, и действовать в соответствии с которыми необходимо. Следуя им, человек будет избавлен от мирских оков. Затем обетованный Мессия мир ему говорит: «Теперь бегите ко мне, потому что это то время, когда человек, бегущий в мою сторону, подобен тому, кто во время сильной бури попал прямо на корабль. Но я вижу, что тот, кто не признает меня, бросает себя прямо в ураган, не имея никакого средства для своего спасения. Настоящий заступник — это я, являющийся тенью и отражением того благородного заступника, которого не приняли и унижали слепцы того времени, то есть Хазрата Мухаммада, избранника. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним». Затем, увещевая нас, он говорит: «О мои дорогие, мои любимые, о зеленые ветви древа моей сущности, вы по милости Всевышнего Аллаха вошли в мою общину посредством баята. И на этом пути вы жертвуете своей жизнью, своим отдыхом, своим имуществом. Несмотря на то, что я знаю, что все, что я вам скажу, вы примете, посчитав это для себя большой честью, и насколько это будет возможно для вас, вы не будете жалеть себя. Но для этого служения я не могу прямо и ясно своим языком обязывать вас к чему-то, дабы ваше служение было не по моему принуждению, а по вашей собственной воле, и стало радостью для вас. А кто мой друг и кто дорог мне? Тот, кто узнает меня. Кто узнает меня? Только тот, кто убежден в том, что я послан Богом, и кто принимает меня так, как принимает тех, кто послан Богом. Мир не может принять меня, потому что я не от мира, но те, в природе которых присутствует часть не от мира сего, принимает меня и будут принимать. А тот, кто оставляет меня, тот оставляет воздвигнувшего меня. А кто присоединяется меня, присоединяется к тому, от кого я пришел. В моей руке светильник, и человек, который приходит ко мне, непременно получит часть его света. Но тот человек, который из-за подозрений и сомнений убегает от меня, будет погружен во тьму. Я являюсь крепчайшей крепостью этого времени. Кто входит в нее, спасает себя от воров, грабителей и зверей. Но тому, кто хочет жить вдали от моих стен, со всех сторон угрожает смерть. Даже труп его не будет защищен. Кто входит в меня? Только тот, кто оставляет зло и принимает добро, оставляет кривизну и избирает прямоту. Он освобождается от рабства служения сатане и становится покорным слугой Бога. Каждый, кто поступает так, находится во мне, а я в нем. Но сделать это бывает способен только тот, кого Всевышний Аллах помещает под сенью очищенной души, и она входит в ад его самости, который становится столь прохладным, что кажется, будто в нем никогда и не было огня. Тогда он начинает развиваться и прогрессировать, и доходит до того, что в нем поселяется Дух Всевышнего Аллаха, который воцаряется в его сердце своим особым проявлением владыки всех миров, после чего сжигается его прошлая человеческая сущность, и ему даруется новая, чистая человечная сущность. И Всевышний Бог, как бы став для него новым Богом, заново устанавливает с ним особого рода узы, и ему дается все необходимое для райской жизни еще в этом мире. Это то учение и те желания обетованного Мессии мир ему, воплощение которых он надеялся видеть в нас. Таков стандарт, установленный им для дающего ему обет верности. Так что сегодня мы должны проверить себя, соответствуем ли мы этим условиям. Да простит нам Всевышний Аллах наши грехи и удалит наши недостатки, и даст нам силы и возможность произвести в себе духовное преобразование. И если в нас есть какие-то добродетели, то мы должны повышать их уровень.
Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это, чтобы мы стали выполняющими цель того обета, который мы дали обетованному Мессии мир ему. Сегодня, говорит Хазур, я на всякий случай взял с собой записи, касающиеся Пакистана. Сегодня, 23 марта, в Пакистане отмечается День Пакистана. В этой связи я обращаюсь к мусульманам Ахмади Пакистана, чтобы они много молились, так как сегодняшний период этой страны является очень опасным. Пусть Всевышний Аллах спасет эту страну, хотя бы ради мусульман Ахмади, которые много молятся о спасении этой страны. Однако сейчас про мусульман Ахмади говорят, что они не являются патриотами своей страны. Поэтому я взял с собой некоторые цитаты, которые раскрывают правду о том, на каком уровне мусульмане Ахмади сыграли свою роль в создании этой страны. Газета под названием «Дори Джадид» в 1923 году писала о господине Чодри Зафрулlah Хане, что когда все мусульмане Пенджабской комиссии, которые, конечно, имеют право называть себя представителями мусульман Пенджаба, поняли, что в Англию следует отправить их достойного представителя, то из-за личных качеств Чодри Зафрулlah Хана, которые достойны всяческих похвал, их выбор пал именно на него. В результате этого господин Чодри Зафрулlah Хан за свой счет отправился в Англию и достойно представил все эти проблемы перед правительством и политиками Великобритании. Этим он произвел большое впечатление не только на мусульман Пенджаба, но и на правительство своей страны. Правду этих исторических событий никогда не сможет опровергнуть ни одно средство массовой информации мира. Один из выдающихся в мире литературы людей, господин Маулана Мухаммад Али Джохар, в своей газете «Хамдард» от 26 сентября 1927 года писал: «Будет неблагодарно с нашей стороны, если мы в этих строках не упомянем господина Мирзу Башуруддина Махмуда Ахмада и его хорошо организованную общину, которая, несмотря на противостояние, посвятила себя цели улучшения и процветания мусульман. Недалеко то время, когда действия этой хорошей организованной общины ислама станут тем факелом, который укажет путь простым людям и особенно тем, кто сидит под сводами мечетей и претендует на то, что он служит исламу. Однако их притязания не истинны». Хазур поясняет, что Маулана Мухаммад Али Джохар хвалит не только стремление ахмадийской общины, но и считает ее мусульманской общиной. Однако сейчас прилагаются большие усилия для того, чтобы вычеркнуть имя мусульман Ахмади из истории Пакистана. Сейчас эти люди уже не считают нас мусульманами. Еще один уважаемый литератор, господин Хаваджа Хасан Низами, говорил о конференции Круглого стола следующее. На конференции Круглого стола каждый индус и мусульманин признал мудрость и талант господина Чодри Зафрулlah Хана. Если среди мусульман есть какой-либо человек, который не говорит пустых слов и разбирается в сложностях современной политики, то им является господин Чодри Зафрулlah Хан. Газета «Мунади» от 24 октября 1934 года. Роль ахмадийской общины в развитии Пакистана. Доктор господин Ашик Хусейн Баталвей писал: «Из всей мусульманской делегации на конференции Круглого стола самого большого успеха достигли господин Ага Хан и господин Чодри Зафрулlah Хан». Книга «Два последних года Игбала», издательство Академия Игбала. Хазрат Койди Азам, основатель Пакистана, писал следующее о своем возвращении в Индию для участия в политике. «Я почувствовал, что я ничем не могу помочь Индии, не могу внести хороших и разумных изменений в разум индусов, и не могу открыть глаза мусульманам». Хазур поясняет, что это был период, когда он уехал из Индии в Англию. В итоге он решил остаться в Лондоне на постоянное место жительства. Этот случай был описан в книге Раиса Джафари. В тот период ахмадийская община приложила немалые усилия для того, чтобы вернуть его обратно. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, послал имама лондонской мечети господина Маулану Абдурахима Дарда
чтобы он убедил Коиди-Азама вернуться обратно, чтобы взять на себя руководство мусульманами и защищать их права. Таким образом, Коиди-Азам вернулся в Индию и обещал служить мусульманам. И он открыто заявил, что убедительные, ясные и прямые увещевания имама лондонской мечети не оставили для меня никаких путей для отказа. Популярный журналист господин Мухаммад Шафи, известный под литературным псевдонимом Мим Шин, писал: господин Лиакат Али Хан и имам лондонской мечети, господин Маулана Абдурахим Дарт, были теми людьми, которые убедили господина Мухаммада Али Джина в том, чтобы он изменил свое решение и, возвратившись на родину, сыграл свою большую роль в национальной политике. В результате этого господин Джина в 1934 году возвратился в Индию и единогласно был избран в Национальную ассамблею, газета «Пакистан Тайм» от 11 сентября 1981 года. Самые ярые противники ахмадийской общины в 1946 году опубликовали книгу «Муслим Лик Ор Мирзайонки Анг Мачоли Пар Мухтасир Тапсира», где ясно написали и признали, что господин Джина выступил в речи в Куэте, и они утверждали, что в своей речи он с похвалой отзывался о том, что Мирза Махмуд Ахмад поддержал мусульманскую лигу. После этого, когда начались центральные выборы, все мирзаи, так они называли мусульман Ахмади, отдали свои голоса мусульманской лиге. Известный ученый из общины Ахли Хадис Маулви Мир Ибрахим Сиалкоти в своей книге «Пайгаме Хидоят ва Тайди Пакистан ва Муслим Лиг» писал: то, что мусульмане Ахмади встали под исламский флаг, является доказательством того, что мусульманская лига поистине является единственным представителем мусульманской общины. Хазур поясняет таким образом: в их глазах Ахмади являются мусульманами, и они сыграли большую роль в становлении Пакистана как государства. А служение господина Чодри Зафрула Хана, которое было представлено перед комиссией по делимитации границ, основатель газеты «Наваи Вакт» Хамид Низами описал очень весомыми словами. В настоящее время газета «Наваи Вакт» публикует очень много новостей и статей против нашей общины. Политика этой газеты сильно изменилась, так как эти люди больше заинтересованы в мирской выгоде. Эта газета писала: на заседании по делимитации границ господин сэр Мухаммад Зафрула Хан в течение 4 дней приводил убедительные доводы в пользу мусульман. Достижение успеха находилось в руках Бога. Но мусульмане были удовлетворены тем, что господин сэр Мухаммад Зафрула Хан очень достойно и талантливо представил дело мусульман перед этой комиссией, а также тем, что слова истины и справедливости восторжествовали самым прекрасным образом. Несмотря на то, что у сэра Мухаммада Зафрула Хана было очень мало времени для подготовки к этому делу, он благодаря своей искренности и таланту достойно выполнил свой долг. Мы выражаем уверенность в том, что все мусульмане Пенджаба, несмотря на свои убеждения, признают его и будут благодарны ему за его плодотворную деятельность. Во времена беспорядков 1953 года дело ахмадийской общины было представлено суде. И судья Мунир написал: против мусульман Ахмади были выдвинуты ложные и безосновательные обвинения в том, что комиссия по делимитации границ своим решением присоединила провинцию Гурдашпур к Индии из-за того, что у них были особые отношения с мусульманами Ахмади. Коиди-Азам назначил Чодри Зафрула Хана подготовить дело мусульманской лиги перед этой комиссией. И он представил перед этой комиссией специальные доводы. Председатель этого суда, судья Мунир, был членом этой комиссии. Хазур поясняет, что в то время в комиссии по делимитации границ состоял Чодри Зафрула Хан. И он считает своей обязанностью выразить благодарность смелым устремлениям Чодри Зафрула Хана, которые он проявил в деле Гурдашпура. Это истина документально зафиксирована комиссией по делимитации границ. Тот, кто проявляет интерес к этому делу, может проверить этот документ.
Хазрат Чодри Зафрулахан бескорыстно служил мусульманам. Несмотря на это, некоторые общины на судебном процессе с большой неблагодарностью позорили его имя. Эта позорная неблагодарность продолжается и сейчас в больших политических группах. Это видно по ситуации в стране. А в связи с этим всем пакистанцам следует молиться за Пакистан. Пусть Всевышний Аллах убережет эту страну от уничтожения, к которому она приближается. बढ़ते चला जा रहा है अक्सर सियासी जमातों में और फिर जो मुल्क की हालत है वो भी ज़ाहिर व बाहिर है। इसलिए आज के इस हवाले से, इस दिन के हवाले से पाकिस्तानी अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए बहुत दुआएं करें। अल्लाह ताला उसको उस तबाही से बचाए जिसकी तरफ ये बढ़ता चला जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।